Дамы и господа, мы готовы к взлету. Пожалуйста, убедитесь в том, что ваши ремни безопасности застегнуты, подтянуты по размеру. Электронные приборы и средства связи выключены. Одна!
Ребята, вы доставили мне колоссальное удовольствие. А ты вы-то достал нам колоссальное какое? удовольствие. Это было шикарно. Ой, я очень рад это слышать всегда. Никуда не торопимся. Сейчас все Мы будет, никуда не сейчас все будет сделано. Нам торопиться некуда. В лучшем виде. Ты оправдал надежды детей, что ты не сбежишь. Давай помогу тебе. Не знаю. Я вот тоже смотрю. Он же легкий на самом деле. Ой, ты понимаешь, Да? можно самолетом крутить.